Зустріч із кандидатом на посаду президента України Юлією Тимошенко. Ми заслуговуємо на те, що буде тим містом, яке підтримує жінку, яка у найвирішальнішій миті для нації була на вістрі боротьби. На пульсі того, як розпоряджаються нашими ресурсами, як їх розподіляють між окремими родинами, куди дівається земля, наші заводи, наші можливості, наша нафта і газ. Все це насправді належало вам. Але за 23 роки ми прийшли до того, що 80% наших ресурсів належить не громадянам України. а людям, яки просто пиар-технологические службы. Все это заканчивается тем, что на каждый выборах они вам предлагают через свои каналы продукт, который, к сожалению, приживается в нашей стране. И на этих выборах происходит то же самое. в бюджете и заставить их заплатить это несколько месяцев и мы сможем получить результат достаточно быстро я хочу чтобы вы просто чувствовали что наша страна очень особенная что у нее огромные возможности ресурсы и мы можем сегодня в европейском союзе на европейском континенте быть одной из самых сильных стран но для этого нужно немного обратить внимание на политику и больше не дать им никаких возможностей для реанимации. Но они уверены сегодня в себе. Но и мы уверены. Мы тоже должны бороться и не сдаваться до последнего. Когда мы в 2009 году конкурировали с Януковичем, несмотря на фальсификацию, несмотря на весь тот ужас, который делался во время избирательной кампании, мы практически смогли достичь успеха. Всего два процента.